빗대는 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 빗대 как вот так дуже швидко получилось. Как говорится, не на камеру, но получилось. Обычно, когда снимаешь, не можешь разбить. А тут на, класс. Погнали далее. Так друзья, конец рабочего дня. Сейчас покажу, на чому зупинились. Мур все-таки получается. Боялся, що не вистачить камней, но вже знаєте как. Мне кажется, наловчился и зараз ламаю там большие камушки, роблю щось з маленьких і він вот так виглядает. Це дуже добре тому що я думав, що дуже не вистачить на два ряди. Але все, бачите, як доволі таки непогано ці шви. Ну, ви вже бачили, я там роз, роз, розповідав, як я це роблю. А не треба, щоб 6 годин, 5-6 годин схватилося і потім железною щітка я вичухиваю. В цьому місці в мене кран, краник буде, для того, щоб можна було щось помити, води набрати. И тут у меня идут коммуникации. пильцо, я поставлю. Там разводка воды. Это будет так вот обмуровано. И вот тут будет уже кинетского мура. Дальше идет, пойдет поребрик. Это все будет перемещаться, разбираться. Зараз трошки так хлам. До речи, селеса я еще собрал не разобрал после того как я цилиндр на Вольве снимал поэтому вот эта частина это эти леса и вот та частина лесов они должны поехать Пере -пере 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 перенести мы их должны туда наверх Древник. это я взимку когда вырубив, устанавливал все панели ставил 6 метровые леса и самостоятельно все это поднимал Так, ми зупинились зараз на такому от етапі, як бачите, половина вже в мене е території під першим навісом лежить бруківка, бруківки. Трошки тут треба переробити от з той сторони, тому що порібрик у нас неправильно залитий. будем срезать и здесь будет накидываться земля немножко треба благородить но ну, а так конечно же территория не изменится зараз она совсем другая вот так что, я тут бачу что я тут бачу ну, Клетка трошки почиститься, она ну, там всякая грязная, ну тоже такое. Привезли машину от села на завтра. Вроде бы как по материалам все, все на завтра е. Сейчас хочу. Зараз пойдем. У меня есть там машина без ключики, она, по-моему, там поспела. Хочу я спробовать Дуже, дыжу, чекал долго, коли его напоспия, У меня три кущика было. Это ведь, вот эти вот еще зеленые. Вот, ничего, спит. Так, тут у меня еще лохина одна залишилась. М -м, бачу. Бачу одна. жина. Одну жину я бачу. Черную. Даже две. Да, Классная. Интересно. Рано ее сорвало. Нужно было подождать. Трошки. М -м -м. А, класс. Сладкая. У меня еще один кустик. Тоже такой же. Жирный. Без колючек. М -м, это прям... Дуже сладко. Горячий. я ту, которая с колючками, я ее выкорчевываю и в ее место засажу, засаживал вот ту, которая без колючек. И, ну, знаете, видимо, там все и подходит. Класс. Напоминает шелковицу. М -м -м блин как я как я долго ее чекал а. эту полянку я не косил может быть ее требует будет покосить еще не знаю территория так вот Подчеркнулось сверху вообще классно, чистенько, красиво все, ровненько. Так, ничего, еще трошки треба, закажут. поддать жару, и вообще все вынарисуется. Так, друзья. Всем приятного вечера и ранку, кто когда будет смотреть это видео. Желаю вам добра, побольше добрых друзей, людей навколо. ну и мирного неба нам. Друзі, доброго ранку. Наступний день у нас. Зараз день починається з того, що ми будемо варити а, на погрузчике. Какая-то трещинка з'явилась. Почала капати масло. і Получается, що по бурківці неможливо їхати. Треба цю трещинку заварити. Попитаємось, не зливає масло, щось зробити, не знаю, получится чи ні. Ну коротше, такий у нас сьогодні ранок. и сейчас будет у нас небольшие невелички ремонтной работы. Серега Иды сюда, в мастерскую, скажем так, достаем сварку и начинаем это быстренько ремонтировать. конец сегодняшнего дня. Как я кажу, была точка перевала у меня. А самое, у меня в Азии мур, который под навесом. Я его сегодня закинчив. И зараз покажу, как он выглядит. Надо его будет почистить немножко. Сегодня был такой довольно-таки плотный день. Поклали мы вот так вот эту всю территорию. То есть она уже выглядит совсем иначе. Так. Ну, скажем так, Взагалі вы чувтесь, что просто все вот как будто, знаете, на напечатано на 3D принтере, Дуже же подобается. вот. Требую еще сделать подриску тут, здесь накидать грунт, уже что-то можно будет садить. так же там вот это все уберется, приберется. Здесь частина тоже накидается грунт, что-то будет Будет заса засаживаться. Вот, эта частьина требует в принципе укреплять, Но там уже что-то растет, такие вот какие-то деревья. Так, идем дальше. Идем дальше до Мура. Потрошки мы уже выходим сюда, на вот эту поверхность, на эту вот Территорию. И у нас мы уже отсюда начинаем переносить все вот эти вот запчасти, скажем так. Опалубка для плиты под, под домик. Измельчитель, леса. Так, вот так выглядит зараз мур, Мы уже закинчили. Дальше у меня получилось зараз... До речі, цей весь мур я вже зміг змурувати за 3 за 3 дня. Так, походу придумував, як, як мурувати. А вот, такой выдумывал новий способ, как муравь муровати. Знаете, щось вроде получается. Вивів краник, зараз это все скрепляется. зранку щеткой ну, трошки прочищу. еще раз собью с и в принципе у меня все будет здесь готово для того чтобы полностью все прибираты все здесь камень еще какой-то залышился а, после этого мура довольно таки непогано я думал что его не выстачит але научился колоть, ломать. И вы знаете, вот еще раз вам показываю, что, в принципе, для, для людины, которая не имеет опыта, как муровать, вот так вот можно замуровать камень. разуклонку Разоглон, тоже соблюдал. То, ну, вроде бы так все верненько, верненько. Тоже подобается, что тут краник закрыто все здесь будет тоже как грядочка ту частину я в принципе здесь накидаю а сюда еще земли не полную здесь должен зарубить такую как подставочку ну с э, полочку с камней ну, тоже будет непогано вот место получилось, можно ставить стульчики, сидеть. якось так. Так. Так это у нас получилось под навесом. Такой вот сегодня день. Тут тоже интересная история. Все частини мур, это я клал мур, проширик без На сухую, здесь нема взагалі цементу, здесь просто перев'язка. Тому коли ми здесь покладемо бруківку і поребрики, mm -hmm. рівненько. Вот так. І вот. цю частину я здесь кину сетку, з вот, цієї вот сторони, кину раствор і по поребрик я підмрую просто камнями. сделаю такую, знаете, как вот будет терраска на ривне с прибриками. То есть это скроется, здесь земля, ничего не растет. Потому что дак закрывает все. Ну вот, видите, как вот оно. Тут, видите, лаванда. Солнечко выпадает, все добро. И вот вся частина у меня будет так Сейчас Покажу. Вся частина она будет тоже иметь такой вот какой-то вот ну, землю и какой-то здесь будет такой какая-то грядка не знаю ну какие-то красивые рос, рослыны может быть лавандин здесь было бы классно ну, что здесь будет вот эти вот зеленушки отсюда поливаю тут у нас еще треба будет с цементом попрацеватый вот зараз он так выглядит. Такой вот получился день, друзья. Рахую, что не дуже погано. Попрацювали, вымотаны тоже. За три дня такую, такую кількість камня выкласти и довольно-таки, скажем, неплохо, так, на, на мой погляд. Вот, наверное, можно раховать, дуже продуктивный день. Друзья, на сегодня все. Обожаю вам, как завжды, добра, гарного настроя, побольше добрых, хороших людей. Всем до встречи. Пока.